Всем привет, с вами Ганзи. Это новая серия сюжета «Цепи судьбы». От вас идет крутая поддержка и хороший актив в сторону этого сюжета, за что благодарю вас и прошу не останавливаться. Также хочу выразить благодарность всем тем, кто поддерживает канал и выход этого сюжета материально. Это очень большая поддержка, которая в данное время, к сожалению, повторюсь, к сожалению, необходима. Если бы не вся ситуация, я на стримах не устраивал бы такие сборы. Надеюсь на понимание. Также не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. В случае, если YouTube заблокируют, я все-таки хочу и буду пробовать продолжать выпускать сюда, на этот YouTube канал, видосы через VPN. Ну и вы, кто из России, будете смотреть через VPN, как я понимаю. Потому что я устраивал опросы, и многие голосовали, что будут смотреть через VPN. Также всем рекомендую настоятельно подписаться на наш телеграм-канал, потому что не дай бог что, может быть, доступа не будет к YouTube вообще через даже VPN, не знаю. Поэтому телеграм — это место, в котором мы все при блокировке YouTube сможем связаться, и я смогу вас проинформировать в случае чего. Ну и если у вас есть ВК, то залетайте к нам в группу ВКонтакте. А это уже 20-я часть сюжета «Цепи судьбы». Поехали! Глава 20. Звенья одной цепи. Долго идти не пришлось. Когда мы добрались до места, то были приятно удивлены. Хоть дом напомнил казарму, но выглядел уютным и имел двор, где была возможность тренироваться. Увидев нас, двое охранников метнулись внутрь дома. «Чего это они?» – спросил я Кума. «Сейчас узнаем», – ответил тот. Я вошел в здание следом за членом Анбу. Тот провел меня по коридору. Комнаты, мимо которых мы шли, были пустыми, но из дальней отчетливо слышались звуки переговоров. Это был довольно просторный зал, очевидно, додзё. Там и сидела эта десятка чаунинов. Они не были одеты в форму. Их одежда выглядела довольно мятой, даже неопрятной. Рядом лежали бутылки из-под спиртного. Увидев меня, они замерли. «Приветствую. Вижу, у вас тут было весело», – проговорил я, чувствую, как внутри все заполняет ярость. «Попрошу всех выйти на улицу в форме». «А чего это ты тут раскомандовался, сопляк?» – воскликнул один из шиноби. Он был абсолютно лыс, носил на голове бандану с приклепанным на ней протектором Канохи. Я смотрел ему прямо в глаза, ничего не отвечая. «Что, язык проглотил?» – выкрикнул он опять, пытаясь подойти. В эту секунду пара клинков вмиг прижались к его плоти. Шисуи уперся лезвием в живот лысого Акума, остановил клинок около глотки обидчика. «Кажется, вы не в себе, раз позволяете себе подобное», – начал Шисуи. «Тебе следует понимать, что говоришь со старшим по рангу», – продолжил Анбу. «Я...» – прохрипел лысый, изрядно вспотев. «Вышел на улицу. Быстро!» – безапелляционно заявил член Анбу. Чунины вскочили на ноги и поспешили одеться, а лысый сделал то же самое. Я грустно посмотрел в пол. «Вот тебе и товарищи», – проговорил я, выдыхая. «Не волнуйтесь, капитан, мы с вами», – проговорил Шисуи, дружелюбно улыбаясь. «Так точно, я никому не позволю помешать выполнению миссии», – холодно отметил Кума. «Спасибо, я тоже постараюсь». Спустя 5 минут все бойцы собрались на заднем дворе. Они по-прежнему не соблюдали дисциплину, но перешептывались гораздо тише. Собравшись духом, я вышел к ним. Множество злобных взглядов устремилось на меня. Все они были разных возрастов, характеров, качеств и умений. Но одно их объединяло в данную минуту – ненависть ко мне. «Кажется, наше первое знакомство не удалось», – начал я спокойно. «Меня зовут Обита Учиха, это мои товарищи Шисуи Учиха и Кума». После упоминания об Учихах многие с отвращением сплюнули на землю. «Из-за сложившейся ситуации я временно беру командование вами на себя». «Ха, чтобы мной командовал мелкий пацан, не бывать такому», – шипел один. «Какого хрена сопляку вообще ранг дали?» – поддержал второй. «Послать его к черту», – прошептал третий. Шисуи уже готовился к конфронтации. Держась за свой клинок, я выдохнул. Именно сейчас я полностью потерял контроль. Оказалось, что проблема внутри наших бойцов гораздо сильнее, чем конфликт с шиноби скрытой травы. Я не предусмотрел этого. «Если вам есть что сказать, говорите», – громко выдал я со всей злости. «Может, у кого-то есть претензии? Или вы хотите оспорить мои слова?» Это сорвалось с моих уст случайно. Поток эмоций переборол логику, и в одну секунду я почувствовал, как готов устроить им трепку прямо сейчас.
Был бы тут Какаши, он бы точно знал, как поступить. Из толпы вышел Чунин. На вид ему было лет 40. Легкая стена покрывала его русые волосы. Голубые глаза смотрели на меня с легкой издевкой. На правой щеке красовался шрам, который доходил до губы. Шиноби посмотрел на товарищей и серьезно проговорил. «При всем уважении, но ты годишься мне в сыновья. Думаю, моя дочка примерно твоего возраста. Если ты знаешь, что здесь произошло, то прекрасно понимаешь, что детишкам здесь не место. И не делай такого злого лица, мальчик. Мы не желаем тебе зла». В эту минуту Кума потянулся за катаной. Я жестом остановил его, затем повернул голову к Шисуи. Тот почему-то скрыл свое лицо, отвернув его. Казалось, что он чем-то опечален. «Вы правы», – начал я тихо. «Ваши чувства можно понять. Чунинов Листа выслали защищать не свою землю. В месте, где к нам относятся с пренебрежением, отказываются сотрудничать. А еще и в командиры поставили мальчишку. Все это я могу понять». «Рад, что мы друг друга услышали», – сказал Шиноби. Но я перебил его и продолжил. «Но теперь послушайте меня. Да, я еще юн, но я так же, как и вы, проливаю кровь наших врагов на этой войне. Так же, как и вы, хочу защитить свой дом и близких мне людей. И хоть я понимаю ваши чувства, но там, в госпитале, Ирьонин, что пришла со мной, пытается спасти наших товарищей от гибели. Может, вы тоже скажете, что она слишком юна? Разве сейчас это имеет значение? Идет война, гибнут наши с вами товарищи. И сейчас, когда у нас появилась возможность закончить ее, у вас проснулась так называемая гордость? Для вас вдруг стал важен возраст того, кто вами командует? Вы прекрасно знаете, что наш Хокаги и Совет не станут назначать кого попало на этот ранг, и хоть я согласен с вами и не считаю себя достойным, но я клянусь, что сделаю все возможное в качестве капитана. Даже если вы будете ненавидеть меня, я не оставлю вас на поле битвы, не ударю в спину, не брошу умирать, ведь вы мои братья по оружию, мы ниндзя Канохи, и в нас живет воля огня». Я говорил на одном дыхании, мне едва хватило воздуха поддержать темп своей мысли. После последних слов я почувствовал, как капли горячего пота стекают по моему лицу. Шиноби, что стояли напротив меня, опустили головы. Воцарилась тишина, прерываемая лишь скрипом дверей, которые колыхал ветер. Тот Чунин, что говорил от лица остальных, посмотрел на товарищей. Те кивнули головами. «Послушай, нет, послушайте, я и мои друзья хотим извиниться перед вами, капитан Учиха. Когда мы впервые увидели перед собой вас, то ошибочно подумали, что на нас попросту всем стало наплевать, и деревня направила обыкновенного мальчишку, лишь бы закрыть дыры, но мы ошиблись, я ошибся. В этих словах не слышно фальши, я уверен в этом, ведь на проклятой войне очень трудно остаться человеком и помнить, что жизнь важнее, чем убийство. Я понимаю, быть может, из моих уст это звучит как отговорки, но мы здесь с момента освобождения деревни Скрытой Травы, и с самого начала эти черти пытаются помыкать нами, будто бы мы их слуги, а не союзники, а после этого чертового случая псы из Скрытой Травы будто бы с цепи сорвались. Мне едва удалось удержать ребят от бунта, много наших товарищей буквально погибают у нас на руках, а сделать-то мы ничего не можем. «Понимаю», – с грустью в голосе ответил я, – «но вы сказали, что привели медика, и это очень радует. Теперь вновь есть надежда, что их жизни можно спасти. Мы не трусы, капитан. Каждый из нас отдаст жизнь за Каноху, но жертвовать жизнью ради интриг этих паразитов нам просто не под силу». Шиноби опустил голову, виновато прикрыв глаза. Их можно понять. Отношение, которому подверглись товарищи, трудно оправдать. Но если дальше горевать, то мы никогда не выберемся с этого места. «Я все понимаю», — сказал я строже. «Однако я не собираюсь полагаться на милость судьбы. Все мы здесь, звенья одной цепи. Поодиночке нас делают слабыми и беззащитными, но вместе мы покажем, чего стоит Шиноби Канохи. Я прав?» «Да!» – прокричали Чунины крайне громко. «Я скажу не как Джоунин, а как ваш товарищ. Вы готовы исполнить свой долг и приблизить конец этой чертовой войны?» «Да!» «Тогда не время распускать сопли. Наши товарищи будут спасены медиком, что пришел со мной, а мы уничтожим угрозу и вернемся домой победителями!» «Ура! Ура! Ура!» Радостно вопили Шиноби Канохи. «Тогда всем быть готовым. Скоро мы начнем нашу операцию». «Есть, капитан Учиха!» «Разойтись». В этот раз на их лицах не было злости. Они вновь вспомнили о доме. Сердца ребят наполнились надеждой, и пламя, что слабо тлело в груди, вновь восстановилось.
местность пылала огромным костром. Ко мне подошел тот самый Чунин. «Спасибо. Все действительно начали терять веру. Мы думали, что нас тут бросили. Любой бы на вашем месте отчаялся, но это позади. Благодарю за то, что удержали их от бунта». «Не за что, капитан. Знаете, хоть вы и учиха, но вы второй, кто опровергает мое мнение о них. Кстати, меня зовут Рю Шуруи. Готов выполнять приказы. Приятно познакомиться, Рю-сан». «Обито. Дам совет. Если уж ты капитан, то старайся вести себя так во всем. Обращайся ко мне просто Рю. Я ведь твой подчиненный. Поверь, в твоей жизни будут те, кто видит твою мягкость и доброту. Непременно ей воспользуются, поэтому при товарищах будь строгим, но справедливым. Не зря же тебя Джоунином назначили». Я смотрел в голубые глаза Рю. Он выгодно отличался от остальных Чоунинов своим пониманием. Этот человек наверняка с самого начала специально выступил переговорщиком, чтобы не дать более дерзким товарищам создать конфликт. Я вижу в его глазах мудрость. Хорошо, Рю. Послушай, ты ведь сказал о том, что я второй, кто опроверг твое мнение об учихах. А кто же первый? Чунин улыбнулся и указал пальцем мне за спину. И я повернулся и увидел там Шисуи. Тот по-прежнему смотрел в сторону. «Рад, что с тобой все хорошо, Шисуи», — сказал шиноби добродушно и заботливо. «Да, я рад встрече с вами, Рю-санпай», — неуверенно ответил Шисуи, кланяясь товарищу по оружию. «Вы знакомы?» — спросил я. «Да, мы вместе побывали в аду. Это была первая миссия Шисуи как Чоунина. И он крайне талантлив, но отлично справился. Когда я увидел его движение в комнате, то не поверил своим глазам. Это чертовски меня радует». «Вы ошибаетесь», — воскликнул Шисуи. Его взгляд выглядел чертовски виноватым. «Мы оба знаем, что тогда произошло, и это моя вина». Мальчик смотрел на товарища с долей злости. Но я узнаю этот взгляд. Он чувствует себя крайне неуютно. Хоть Шисуи и пытается скрыть свои чувства, но он 6-летний мальчик, и комок детской обиды вот-вот вырвется наружу. Рю дотронулся до своего шрама, затем подошел к моему товарищу, потрепал волосы и по-отцовски ласково сказал: «Не вини себя, иначе это чувство сожрет тебя изнутри. Ты сильный, так не смей унывать». После этого Чунин посмотрел на меня и проговорил: «Думаю, нам есть что обсудить. Я жду вас в комнате, капитан». «Да, благодарю». Рю улыбнулся и пошел внутрь. Я же посмотрел на Шисуи. Тот стоял словно вкопанный. Его губы что-то шептали. Моя рука коснулась его плеча. «Ты в порядке?» «Да», — выдыхая, ответил тот. «Простите меня, капитан. Что-то я расслабился. Больше такого не повторится. Но, если вы позволите, я отправлюсь в комнату и немного передохну». «Да, конечно», — согласился я, затем посмотрел на Кумо. «Вы не собираетесь?» «Нет, у меня нет нужды в длительном отдыхе. И да, Рю прав, обращайтесь и ко мне как к подчиненному». «Фах, черт, это сложнее, чем я думал». «Вы справитесь», — утешил, блин. С этими словами я направился внутрь дома. Рю уже сидел на полу за небольшим столиком. Я снял чиза-катану с пояса и положил ее на пол рядом с собой, после чего сел напротив Чунина. «Думаю, чем быстрее мы приступим к делу, тем лучше», — проговорил я весьма серьезно. «Мне нравится ваш настрой, капитан. Что бы вы хотели узнать?» Кума сообщил мне, что у того отряда была схватка с шиноби скрытого камня. «Это так». После чего их заманили на поле. «Угу». Там они прорвались сквозь засаду и продолжили преследование. «И такое было». После непродолжительной битвы в лесу наши товарищи отступили назад в деревню. «Да». Вот теперь, с этого момента, мне нужна точная информация, поэтому прошу вспомнить все. Будет лучше, если вы зададите наводящие вопросы. Хорошо. Чувствовали ли себя плохо члены отряда, когда вернулись назад? «Так», – задумчиво пробубнил Рю. «Нет, но если усталость и небольшие раны можно считать за особо плохое состояние, то да». «Не было ли специфичных ран, оставленных особым оружием?» «Нет, честно говоря, я не следил за процессом перевязки, но парни не отметили ничего такого. Более того, через 20 минут после того, как они сходили в госпиталь, стали весьма веселы и оптимистичны». «Вот как.
кто оказывал помощь? Не могу знать. Там есть наш Ирьянин-новичок, и их местный зловредный хрен нас лечит с неудовольствием. Понятно. Что было потом? Потом мы пошли ужинать. Ели все вместе? Ну, те, кто охраняли деревню, успели поесть раньше. Ребята, которые отправились на зачистку, поели позже. Откуда еда? Сами готовили. А что? Что-нибудь осталось? Вы голодны, капитан? Нет, просто хочу кое-что проверить. Ах, вроде бы да, я сейчас принесу. Рю удалился и вернулся через несколько минут, неся в руках небольшой котелок. Он поставил его на стол. Вот, это суп. Сварили из того, что удалось выкупить у местных. Нам почти не выделяют провианта. Сволочи, процедил я, после чего понюхал блюдо. На запах не выделялся. Затем я достал 3 небольшие колбочки из своего рюкзака, который стоял в комнате, и набрал туда жидкость из котелка. Я проверю его, никому не есть. Но это все, что у нас осталось, запротестовал Рю. У меня в рюкзаке остались запасы. Приготовите что-нибудь посвежее, а потом я поговорю с главой или местными. Уверен, найдутся добрые люди, которые поделятся едой. Мне кажется, что война убила в них все человеческое. Шисуи сказал, что не все здесь желают нам зла. Этот мальчик, тихо проговорил Рю. Его глаза вдруг стали печальными. Что такое? Он изменился. Раньше он был более оптимистичным. Чувство вины и по сей день гложет его, капитан. Это ведь связано с вашим шрамом и тем заданием? Да. В голове всплыл разговор Рины Шисуи. Он напоминал о миссии, где чуть не погиб его товарищ. Уже тогда я заметил, что голос мальчика становился надломанным, когда он говорит об этом. «Вы, видимо, не в курсе», – подметил Рю. «Я лишь имею предположение». «Вот как. Тогда я тоже не буду чесать языком. Раз Шису это скрывает, значит, еще не готов. Попрошу только об одном. Обита». Он обратился ко мне без званий и формальностей. Значит, просьба идет не просто от Чиунина Шуруи, а от простого и доброго Рю. «Слушай, Рю, у этого мальчонки украли лучшие годы детства. Не знаю, понимаешь ли ты, каково это, но прошу тебя, помоги ему. Ведь если этот прекрасный огонек внутри детского сердечка потухнет, то после войны мы получим стариков с внешностью детей, безразличных, жестоких, расчетливых. Я сам отец и не желал бы такой судьбы своей дочке». Я задумчиво поднял голову вверх. Мой друг Какаши такой же, будто бы уже родился взрослым. Его лишили выбора, отрезали пути, особенно после смерти господина Хатаки. И если это в моих силах, нет, даже если не в моих, я обязан помочь Шисуе. Я сделаю все, чтобы помочь ему, клянусь. Спасибо, вы славный малый, капитан Учиха. Благодарю, больше у меня вопросов нет. Что же, тогда у меня есть один. Какой же? Когда выступаем, парни рвутся поработать с вами. Оставим это на завтра. Я бы хотел посетить еще одно место, да и отряд явно сегодня навеселе. Вы уж простите, я знаю, что это грубое нарушение. О чем ты? Я видел лишь пустые бутылки. Я даже не знаю, для чего они. Думаю, туда набирали воду, сказал я, дурашливо протягивая слова. Воду? Ха-ха-ха, именно воду, рассмеялся Рю во все горло. Спасибо, я запомню это. В долгу не останусь, капитан. Да брось, главное, чтобы завтра вы все были готовы. Я прослежу. И выставите несколько дозорных на стене. Не хочу неожиданных нападений. Хоть и придется стоять рядом с ублюдками из скрытой травы, но ради благого дела потерпим. Приказ будет выполнен. Отлично, я вернусь вечером. Шисуи пока отдыхает, не беспокойте его. Хорошо, за этим тоже лично прослежу. С этими словами Рю протянул мне свою большую руку, шероховатую руку, покрытую шрамами. Я с удовольствием пожал, закрепил катану на поясе и двинулся на выход. Шедший за мной Кума начал диалог. Вы поддерживаете аморальное поведение бойцов? Я скорее проявляю понимание. Вы слишком мягкий. Это стоит отразить в рапорте. Виновные за такое должны понести наказание. Я остановился. Повернулся к нему лицом. Эта холодная глыба льда со своими правилами напомнила мне того прошлого Какаши. Невольно я оскалился и сказал: «Тогда и ты, Кума, должен быть наказан. Несмотря на то, что ты бросил товарищей погибать в лесу, все равно не встретил нас, как требовало предписание. Не ты ли заявил: выполни миссию или умри, или как-то так? Все мы совершаем ошибки, поэтому ты ничего не видел. Я понятно выразился?» «Да, капитан, если таков ваш приказ. Вот и договорились». Ясное дело, я ему не доверяю, но сейчас это единственный способ прекратить ненужный спор. Даже если Кума
доложит Хокаге об этом инциденте, то это не сыграет роли, ведь я уверен, что ребята справятся с заданием. Господин Третий добр, он обязательно простит их. Капитан, что еще? Можно мне попробовать жидкость из пробирки? Если ты хочешь съесть этого супчика, то иди и зачерпни из кастрюли. Дело не в этом. Я специалист в ядах, поэтому на вкус могу определить, есть ли там что-то или нет. Звучит интересно, но я не хочу, чтобы ты отравился. Конечно, Кума меня подбешивает, но не настолько. Все же будет трудно объяснить Хокаге, что его подчиненный отравился супчиком. Не волнуйтесь, мой организм не восприимчив к большинству ядов. Все равно не понимаю, как ты его на вкус определишь? У всех свои секреты. Ладно. Я отдал ему пробирку. Кума выпил ее, затем посмотрел на меня и сказал: «Суп, хоть и паршиво сваренный. Ты повар, что ли?» – опешил я от такой оценки. «Нет, я имею в виду, что яда там точно нет». Что же, на всякий случай я отправлю пробирки на проверку. Думаю, в госпитале есть лаборатория. Если же довериться твоему опыту, то наших шиноби не отравили. Да, и какой же ваш план? Я пойду в госпиталь. Следующее место, где они были после битвы, это больница. Возможно, там есть зацепка. Хорошо, тогда я останусь здесь и буду наблюдать за чаунинами. Ты думаешь, среди наших есть предатель? Зачем им это? Вы сами понимаете». Хоть мне и не хотелось признавать эту теорию, я недовольно кивнул головой. Член Анбу поклонился и исчез. Я же выдохнул, понимая, что ни на шаг не приблизился к разгадке этого дела. Продолжение следует.